Всем привет! Сегодня я вам покажу, как заработать скин Editor 3D. Ну, прикольный скин. Сначала вам надо скачать самую последнюю версию Editor Skin 3D. Даем рекламку. Скидываем. И вот у меня тут, например, вот такие скин, да?

Вас у вас велет идет такое то скин из-за этого газер крабка. Вот. Ну именно я не могу завантажить скин? Смотрите. Вот я захожу в Майнкрафт выставляя нужные значения для нужного результата. Однако самым востребованным инструментом был спидтрак, благодаря которому были пройдены многие импульсивы уровней того времени, в том числе с Эннен и Стерео Димонерс. был самым первым читом в игре, использование которого подстегнуло на создание более мощных функций и возможностей. Зараз просто не делает скин. Заставляя ее думать, что уровень на самом деле вот, я себе, ну, удаляю новый скин, нажимаю плюсик, классический скин, так, выбрать новый скин, Викторис, Галеру Овнер, угу. Вон, например, я скин, який я сам создал. Волны, режима, ну, моделька этого скина у меня есть. Вот. Импортуйте файл в формате .png, он в формате .png. Размер, ну, там, Ту -ту -ту. Ну, значит, у что с размером не тонуло, вот я вам сейчас покажу, что у меня точка PNG. Сейчас у 6 кнопка. Шось кнопку и на то у нас залагала. Ну, так просто. Покажу. Здесь, здесь. Сейчас, вот я зашел в проведник. Э. Внутренние сховище, пиктуры, галару, овнер. Вот. она точка точка png почта это точка png Я текстурку покажу

Все, ребят, вот так вот. Такое видео вышло. Вот. Шум требует скин. Скин. Зарублю скин, потом... Ой, скрин. И в телегу скин. Я уже, я уже робил скрин, мне только в телегу. Хорошо. Скрин. Скрин. Все, всем пока.